Каждый декабрь в России чествуют тех, кто сражался за родину, но не снискал ни почета, ни славы. Тех, кто остался лишь в памяти близких. День неизвестного солдата отметили в Северском парке имени Пушкина. У мемориала «Вечный огонь» собрались представители администрации, общественных организаций, казачества и неравнодушные жители Северского района. Сегодня, когда спустя несколько поколений фашист снова пытается поднять голову совсем рядом, на территории, где покоятся тысячи неизвестных героев, отдавших свои жизни за мирное небо, наш долг продолжить дело наших дедов и прадедов и очистить мир от нацистов. Присутствующие почтили память героев минутой молчания. К вечному огню торжественно возложили цветы. «Имя твое неизвестно, подвиг твой бессмертен». Эти слова можно считать неофициальным символом этой скорбной и памятной даты.